Его путь на нашем проекте нельзя назвать безупречным. Не все получалось, не все давалось легко. Но колоссальная работоспособность, упорство и настойчивость помогли ему добраться до прямых эфиров. Теперь нас интересует только одно. Хватит ли ему сил продолжить борьбу за право называться голосом страны? Ответ узнаем прямо сейчас. На сцене Василий Лагай! тижні і запалає. Боже же сонця у жовтім клені. Я погляд твій Каждый день шукаю. Твій літній погляд очей Не обіцяю. Сталося сам собою слова набули нових значень, Ми ж не змінилися з тобою. Я в перший раз не чекаю осінь, бо з нею в літо. Не повернутись, і вітер грає твоїм волосся, а я не можу. è cambiata con С тобою. Ни обитянок, ни все с тобой. Ни обещанок не пропадет. Все стану все с тобой. Слова на пулы, новых значений. Мы не изменились с тобой. Браво, бис, аплодисменты и крики. Василий Лагай, это Вася Лагай на этой сцене. Вася, спасибо тебе за песню. Этот исполнитель мой любимый, не побоюсь этого слова. Дорогие друзья, Наши тренеры, особенности Стас и Диана, если на прошлом эфире вы выучили словосочетание Виталий Козловский, теперь запомните Виктор Павлик. Небо зеленого цвета, С сегодняшнего стей, дня у вас начинается новая жизнь. Стас, это не его песня. Как не его? Его, его? его? да, а, точно, да, да. Не да. Гони на Виктора Павлика. Стас прошел испытание. Отлично. Представьте, Диане выучить несколько песен замечательного артиста. Майкл Джексон, Стиви Вандер, Валерий Меладзе. И тут Виктор Павлик. Это неожиданно как-то вот... Вася, то ли еще будет? То ли еще будет у Вася, Валент. как ты к этому пришел? Объясни, пожалуйста. Откуда такой выбор песни? Это личная история или что это? Ну, выбор песни ⁇ это всегда компромисс нескольких сторон. В данном случае тренерская сторона, сторона музыкального продюсера, сторона, собственно, артиста. Каждый сделал... Шаг в сторону того, что каждому хочется, и получилась эта песня, мне кажется, ну, мне кажется, удачно. Вася, я думал, ты там сейчас расскажешь историю о девушке, для которой ты пел все это время, но ты как стена непробиваемая. Про артиста и про исполнителя. Хорошо, мне кажется, будем мне копать кажется, чуть позже. Мне кажется, что он что-то скрывает, потому что я смотрела вот на свою команду, и вот девушки из моей команды очень активно вам сопереживали, особенно одна из Таша, них, вот она сидит, Таша, синий, Таша да. Круз. Которая танцевала от начала до конца. А потом мы туда побежали и перед только ей, это все понятно. Я тоже обратил на это внимание, особенно Серьезно? на строчке про долгие волосся. А, да. Ну да, я, да, про длинные волосы совершенно. Все ну абсолютно... заметили, Таша не заметила. И как это не заметила? Она вам. Ну, ладно, хорошо. Так, давайте сейчас закроем тему личных отношений, вернемся все-таки к большому искусству, которое здесь Василий Лагай представляет. Можно я закончу, да? Конечно, Диана. Отлично выглядите, Вася. Просто супер. Все остальное за скобками. Молодец. Все, закончились с комплиментами. Ну, поругайте его хоть немножко. Просто никто не знает, что а, Диана передевала активно Василия да, вот, на репетиции. Стас нас отправит в Россию. Да, на, нас могут сослать за такие Стас, давайте, давайте сейчас перестанем. Я не хочу больше о личной жизни и об одежде говорить. Мы тут про голос. Вот, а голос у Василия определенно есть. Вот, это... Одну секунду. Вот, и мало того, что у него есть голос, вот, а, господи, что за шоу сегодня. Одни замечательные номера. Уже устал хвалить, но опять хочется сказать, что получил большое удовольствие. Все, ну, повторяюсь, уже. день сурка. Спасибо. Александр, Вася превзошел коллегу Виктора, которого вы хорошо знаете? Ну, это неэтично так сказать. На самом деле, Витя очень э, хороший музыкант. И на самом деле, мне очень приятно, что вы выбрали, эту песню. Шляхом компромиссов, не знаю, но тем не менее, это украинская песня в украинском эфире. Я с тем, что заспевал эту песню, и ее Руслан, а если вспоминать, как Вася шел вот к этому выступлению на этой сцене к прямому эфиру, можно вспомнить, что оно давалось ему нелегко. Это было упорство еще раз упорство. Он даже не с самого начала, не с первого раза прошел слепые прослушивания. Что было в этом выступлении больше? Все-таки упорство? Он взял вас такой силой своего мужского мужской уверенности, либо же это талант, голос и воздушное владение своим? телом и голосом. <laughs> Это кто? Ой, хлопцы, я за вас хвалюсь. <laughs> Вася, шаг вправо, не бойся. Пока ты на сцене, не бойся. Какой я смелый. <laughs> я э, хочу, чтобы камеры действительно крупно показывали твое лицо, когда ты посмехаешься. У тебя прекрасная усмешка. Я хочу, чтобы ты не использовался больше. А, взагалі, Те, що Сашко, мій чоловік сказав тобі перед ефіром в якості зауваження. Я тобі дуже дякую. що Ти настільки виконав те, що він просив. Він просив, щоб не було відчутно, що тобі е, треба взяти ноти. Ти бавився, ти бавився вокалом, ти купався в цьому звуці, ти купався в музиці, і ми всі купалися в ній разом з тобою. Пасиві тобі. Вне всяких сомнений, видно, мистер Виктора Павлика, мистер Теребовля уже схватила свои мобильные телефоны. Если вы с Теребовлей, звоните на 0910-2822 22 или присылайте смс-сообщение с цифрами 22 на короткий номер 9800. Это Вася Лагай. Продолжаем Васю аплодисментами. Браво! Браво, Василий Лагай!